Итак, всем привет, ребят! И сегодня у нас такой вот видеоблог на будильник, какой я купил следующий. Вот. Ну, значит, что, распаковываем и смотрим. Взял его за 170 рублей. Вот. У меня он, значит, прозрачный белый. Вот он. Так, это тут что у нас? Так, это тут у нас, походу, гарантийный на него. Ну да. Ну, в общем, бумажка какая-то непонятная. В общем, сам будильник. Так он выглядит. Ну, обычный, простенький будильник. Не стал заморачиваться больше, платить электронные, которые работают в сети. Я решил взять простой, который работает на батарейке. Сейчас мы его настроим. Так, время у нас сейчас 12:04. Сейчас мы будем настраивать его. И поставим на будильник. Как он звонит, как он пищит. Ну, это, в принципе, обычно такие у всех были раньше. Вот, продавались такие. В 2000 году были в виде домика с трубой. Всякие разные. Вот, сейчас таких нету. Сейчас только такие. Так. Сейчас у нас время без 5. И выставляем. Без 5, сколько там? Без 5 час. Вот так. И ставим будильник. Вот так вот. Такой вот сигнал. Вот такой вот сигнал. Так, ну ладно, это был простой будильник. Иначе. Это такой простой будильник. Вот. Проще некуда. Советую всем такой будильник приобрести вместо электронных, которые будут в сети и непонятно как вообще работают. Вот такой вот самый ходовой. Спасибо всем за просмотр. Всем пока.